Здрасте. Привет. Я с Башкирии, город Уфа. Я с Киева, Украина. О чем хотите поговорить? Ну, про взаимовідносы между Уфою и Киевом. Ну, да, я, собственно, другого и не ожидал. Ну, сам и так. Вы хотите какой-нибудь вопрос задать или... Да, чему у вас сняли памятник Салавату Юлаеву? Стоит, стоит. Памятник. Да, не сняли. Не стоит. Да, не сняли. На видеокадры были, как снимают его. Я от вас первый раз слышу. Ну, от, бачите. Я не знаю, может вы давно там не были, не дивились? Да я мимо каждый день езжу. Ну, я так и понял. Вот после тех подій, когда у вас такие были, скажем, э, заворушения, там, когда вы свою мову национальную, десь через деякий час, там, через, пів, через месяц, через два сняли его. А кто для вас взагалі? Расскажите мне, пожалуйста, про Салавата Юлаева. За кто он? За что боролся? Ну, это, грубо говоря, маленький такой бандит, Преступник был, который грабил богатых людей. А чему тут ему памятник поставили, если он бандит? Ну, кому-то надо было поставить, поэтому и. и, и. Инши бандиты считаю... поставили Салавату Илаеву, да? Скинулась. Братва <laughs> скинулась. Да. А я вот читал трошки на что он там боролся за свободу Башкирии и Бупротивля Царизма. Я, честно говоря, э, с детства, примерно с пятого класса, э, читал то же самое, что uh -huh. он боролся за свободу. Uh -huh. А потом, когда понемножку подрос, немножко мозгов стало побольше, стал читать про него. Uh -huh. А я что на секрет, какого прочитал их? Назву книгу, автора, можно сказать. Я... я тоже почитаю, я же просто не в курсе нас. Нет, там много источников, я всех сейчас не вам не смогу. Ну, такие сказать. основные, что-то запомнялось, где-то вы что-то С Емельянкой он с Пугачевым они скарифанились. Да ты что? Потом. Так. А, а Емельянка Пугачев тоже поганый был, да, бандит? Да тоже преступник, конечно. Угу. Я зл злочинец. Вот, вот банда, слухай, просто он, вот. Подавал себя за <к obwohl> Этого, за царя, за лже Дмитрия. лже Емельян был, да? Лже Омелько. Ну тоже за сына царя себя выдавал. Тоже был преступ. А як вот тоже читали книги, що він боровся, что там ті цари угнітали той трудовий народ. И так всі людей пішло за ним, підтримували его. А тепер, виявляється, ні? Трудовой народ, он с колхозниками. Он... С колхозниками, уже тогда колгоспы были. Интересная ситуация. Ну, колхозов не было, конечно, я шучу. Колхозов не было, Ну и трудового народа тоже не было. Да, были а, то есть не работали. Ну, на на России никогда не работали, я понял. Да? Я, я слышал это, да. А що про Еміляна Пугачова? звідки інформація, якщо не секрет? А що ви читали ну, а про нього? Він видав себе за сина... Ні-ні, я історію знаю. Мені цікаво, що ви читали про Еміляна Пугачова? Ну, крім капітанської дочки. До речі, не нагадаєте, хто написав? О, капітанської дочки по-моєму, Пушкін. Пушкін, так. Ну, хоч добрий, хоч це знаєте. Так. що ви, крім капітанської дочки, там, де він один, скажем, з головних. героев сюжета? Что вы еще читали про Емельяна ну, Пугачева? Я, я, честно говорю, я не историк, но... Не историк. Не, ну это ж... Ну, Салават Юлаев, это ж ваш национальный герой. Но ну, памятник стоит в республике, в столице. Нет, он, может быть, он чей-то герой. Но, но, только не мой. Я сразу... А памятник Ленину стоит у вас в Башкирии? Е? Да не один. Ага. А Ленин герой получается? Это злой гений. Злой гений. Злой гений. Угу. Но он и бандит. Вот, наряду, если бы сравнивать, я бы его поставил это Наполеон, Гитлер, Ленин, Сталин, Путин. Ну Путин где-то еще не дорос. Не дорос. Но, но где-то рядом. Ну рядом где-то, да. Ну, да. Я бы не назвал пути Путина гением, если Ленин действительно это был уникально одаренный человек, только он все свое, весь свой дар, свои способности. А в чем уникальный секрет Ленина? Э, ну, в том, что он, во-первых, э, э, заочно закончил университет за один год весь курс шестилетний. Во-вторых, написал очень огромное количество трудов. Ну, бумагу, знаете, там мараты это много разума не треба. просто тогда в тот был... час не было стучного интеллекта и так далее. Сидел, писал, что мог работы Он был идеологическим э, э, двигателем переворота в России. Идеологом революции. Та не було ж, не був він ніяким ідеологом переворота. Переворот хто зробили? Тимчасовий уряд, буржуазія в лютому 17-го року царя повалили. А він же потім революція. От не В 17-му, 17. 17, я ж кажу, в 17-му, лютому 17-го року, так. А він же потім, коли там в жовтні з го на 26 вже та революція. Але до Десь повалення царя він я... нічого я... не має, той Ленін. Це. Немецкий идеолог ШПЛ, он... идеологам революции, идеологам идеологом революции. Идеологом. Идеологом я бы, скорее всего, назвал бы Троцкого. Тролог, Троцкий был как раз э, прагматик. No. Понимаете, no. а есть идеолог и прагматик. Вот no. Троцкий был прагматик, который решал вопросы прагматически и реалистически. Действительно, революцию 21 -22 A, 22 бы... октября провел. Троцкий не Ленин, а Троцкий, но Троцкий это был прагматик революции. Вот. А если а бы революции был не, Ленин. Не, не немецкие деньги кайзера, того, никакой бы революции не было. Тут шпигун немецкий был. Ну, до сих пор ученые об этом спорят и не знают. А как будет... же, все там доведено, как его пропускали, как в запечатанных и пломбованных вагонах он да, ехал. Нету, документов нет. Як він їхав документов. в оплубованных вагонах і так далі. Все є, все доведено. Документов нету, фактов Його. нету. І як то кажуть, от Ленін боровся з царизмом, Салават Юлаєв боровся з царизмом, Пугачов боровся Докум. з царизмом. Да, боролся. Так що вони десь от борці, ідеологи незалежності. А суть-то в чому вопроса? О чем хотите поговорить-то? Так я допытал, чему сняли памятник Салавату и Лаву? что диктатура российская боится каких-лизов заворушить, что Башкирия захочет я... оголосить независимость свою Башкирскую Народную Республику. Я вам еще раз говорю: я каждый день езжу мимо, он стоит. Угу. Никто его не снимал. Угу. Хорошо. То, что вам там кто-то что-то говорит, но... Не знаю. Я мимо езжу каждый день. Добрый, добрый. Завтра будет их отозвернить а у вау. Спасибо. Так, подавиться. Может, у у дома какие запитания есть? Есть один у меня запитание. Так, одно. Как по вашему мнению, почему в 2014 году Янукович, когда З Києва сбежал, Почему не остался он в Криму? Почему в Росію убежал? Так его що вы ви, ви, вивезли насильно. Не понял. Ну що ж, не чули, там заява Путіна була, що там ціла операція, на гелікоптерах шукали, вивозили його бігом. Ну, план, план, план захоплення. Ну, бачите, якби я залишився в Криму, Путіна б не вийшло, можливо, так легенько захопити той самий Крим. О, вот, вот, молодец, вот редкий человек, который ответил на э, этот вопрос. Я сегодня по, планы, планы это... по захоплению Крыма готовились уже давно, уже еще раньше. а так да, вот под этим соусом, да, да. под этим приводом вот и и получилось. Четыре часа сижу, с украинцами разговариваю, четыре часа задаю вопрос. Вы первый из украинцев, кто ответил? так, как я действительно считаю, потому что это было логично. О, если снова таки повернуться до поди 14 урока, -го года, как захопился Крым, да, вот, псевдореферендум, который референдумом назвать уже не можно, то там, по сути, только где-то вас... в Севастополе трошки какая-то явка была, и трохи что-то голосовалось за ту Россию. Весь решта Крым не хотел. А вы что вот президент на месте, Партія регіонів, і він там набирали більшість в Криму свого часу в 2010 році на виборах, тому би Росії б так легенько б не вийшло А тут під цим соусом приводом і от. І так, на превеликий жаль, сталося. Молодець. Просто вот попадання в десятку. Так як я считаю. Совершенно верно. Да. Здоров'я вам! Ну, давай, тримайтесь. Бог вам дожить. До тих часів, коли ми знову станемо... Ой, не, хай Бог мило, ні-ні-ні, ні, такого не буде. Такого ніколи не буде. А от дуже я от сумую за балетом Лібідіне озеро, дуже хочу подивитись, от завтра би з задоволенням подивився. Хорошо, давай. Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Бо нас точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і де живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!